Небесные подземелья теперь доступны в Mists of Pandaria Classic. Появился, соответственно, новый торговец. У него можно за валюту покупать различные ништячки, что можно купить уже сегодня. Всем здорово, народ! Сегодня у нас среда, а значит подвезли нам новый контентик на нашу всеми любимую панду. Буквально 20 часов назад вышел патч, посмотрим, что ж там такого новенького. Все вы знаете, что у нас присутствует стандартный поиск обычных подземелий, случайный поиск героических, соответственно, и третий вариант, это то, что нас сейчас максимально интересует. Поиск подземелий, также можно рандомно, можно в заранее заготовленной пачке. Сложности небожители. По сути, такие эпохальные подземелья, когда у нас обычные мапцы сильнее, боссы сильнее, появляются новые дополнительные механики, больше дэмэджа у всех. Ну и наконец-то на рестор шамане есть чем заняться, потому что когда ты героические подземелья регаешь, просто стоишь АФК, нажимаешь одну кнопку буквально в 10 секунд. Да, поэтому я радуюсь. Мне теперь наконец-то можно поиграть. И вот, соответственно, за пронос таких вот подземелий в сложности небожителей нам накидывают фрагменты камня небожителей. Такая валюта, за которую можно покупать различные шмотки. Кстати, если вам вдруг не хватает гира для того, чтобы появилась возможность регать, соответственно, подземелья в сложности небожителей, можете вот посмотреть видос, где-нибудь там подсказка в правой верхней части экрана вылезет. Я записывал, соответственно, видеоролик, рассказывал, как бисовый шмот определять, как понять, какие шмотки где падают, где их получать, как их быстро фармить. Поэтому переходите и смотрите. Опять же, если следовать табличке на WoWhead, исходя из этой информации, мы получаем 4 камня за первое прохождение ежедневно. То есть, если вы регаете случайный поиск, вам, соответственно, 4 камня просто за прохождение подземелья накинут дополнительно. И при этом также существует какой-то ежедневный квест на 3 камушка. Если честно, я не понял, про какой квест идет речь. Если знаете, напишите в комментариях, почитаем, все разберемся. Таким образом, за первое прохождение, если вы будете хотя бы одно бегать подземелье ежедневно, вы будете получать 7 дополнительных камней, вдобавок к тому, что вам и так дают, опять же, определенное количество камней за пронос различных подземелий. Ну, то есть, вот, например, посмотрим, если пронести пивоварню, то это 9 камней, если пронести храм нефритовой змеи, это будет 11 камней небожителя. И вот, соответственно, такая табличка у нас здесь присутствует. И за вот эти вот камушки, соответственно, можно покупать различные ништячки, которые нам привнес новый торговец. Там и шмот присутствует, и маунтов можно выбивать рандомно, об этом чуть позже поговорим. Но главное помните, что не обязательно именно за вот эти очки покупать весь себе шмот. Потому что, когда вы регаете подземелья в сложности небожителей, там дополнительный дроп падает с обычных боссов, поэтому в принципе имеется шанс, что вам именно в момент прохождения подземелья дропнется какая-то шмотка. Вот этот эпик. Но, в общем, понятное дело, если ничего не дропается, если удача не на нашей стороне, тогда за камушки подходим к торговцу и спокойно покупаем все, что мы хотим конкретно. Без, соответственно, рандома. И что самое интересное, за эти осколки можно приобретать себе сумочку небесной удачи, с которой, соответственно, будут дропаться различные питомцы и маунты. Опять же, если верить информации с WoWhead, то с данной коробочки могут выпасть такие маунты, как Сюень, вот эта вот зеленая дракониха Юлун, не помню, как ее зовут, и, соответственно, Як, наш Нюдзяо. Ну, такие их миниатюрные ездовые версии. Также я тут пошуршал и нашел англоязычный комментарий. Соответственно, какие-то активисты, видимо, собрали информацию, какие маунты уже выпали народу. И опять же, если принимать за чистую монету данный комментарий, то кому-то дропнулся ониксовый, соответственно, облачный змей, который вот падает с ша злости, и другие различные маунты. Это, конечно, прикольно, если действительно такие шансы есть. Быстренькая вставка. Я сейчас очень много стримлю на Твиче, и все анонсы у меня в группе в Телеграм-канале. Также и дополнительный контент там можно найти, поэтому переходи, подписывайся на Твич, на телегу. Все, погнали дальше. Значит, местонахождение данного торговца, у которого можно слить вот эти вот камушки и прикупить ништячки, находится в святилище двух лун, в вечно цветущем доле, соответственно. И сразу, как только мы заходим в данное святилище, нам нужно подняться вот сюда и вот на помостик. Если не знаете, как туда подняться, сейчас продемонстрирую. Соответственно, вот мы прибегаем, и в центре стоит дракониха такая, аватара августейших небожителей. У нее за данные очки вы можете покупать как раз-таки различный шмот 276-го гира, что очень даже солидно. И опять же, очень многие шмотки, которые вы можете прикупить у данного торговца, либо которые выпадут вам, соответственно, в подземельях, пока вы будете их проносить, являются бисовыми для многих классов, спеков на текущий момент. Вот, например, лично для себя я прикупил уже у данного торговца вот такие вот перчаточки, покрытые эмалью захваты торжественности, соответственно. Также плюсом ко всему можно прикупить 250 очков справедливости, но как будто бы не хочется тратить 10 кристаллов на такую нишевую покупку. 10 очков доблести за один кристаллик, как будто бы тоже не стоит этого делать.
делать. А вот сумка небесной удачи, если вы уже себе весь шмот, допустим, заполучили, вот это выглядит, опять же, интересно, учитывая тот факт, что из нее а-ля может дропнуться прям такой себе неплохой, редкий и вкусный маунт. Насколько я понимаю, лимита на фарм данных очков нет. То есть единовременно, конечно, в сумке у вас может быть не больше, чем 55 данных осколков, но если вы их тратите, то потом можно обратно, соответственно, до 55 это значение поднимать, по сути, бесконечно. Ну, как с очками справедливости. И это не точная информация, но если вы располагаете, соответственно, точной также инфой, пишите в комментариях. Знаете, не знаете. Насколько я посерчил интернет, посмотрел, вроде бы лимита на получение вот этих осколков нет. И выходит такая ситуация, что сейчас, по сути, бисовый шмот делится на две крупнейшие категории. Первая категория — это предметы, которые вы получаете за прокачку репутации с, соответственно, различными фракциями, там, Клакси, Shadowpan. Это где-то 30%, 25%, да, от сета. И еще 35-40% вашего бисового сета — это как раз-таки дропсы за подземелья небожителей или покупаемые, соответственно, ну, те же самые предметы за фрагменты камня небожителей. Вот опять же, давайте рассмотрим на примере рестор шамана, за которого я сейчас бегаю. Мы можем видеть, что практически все шмотки, да, это либо за репутацию, либо за фрагменты. Парочка шмоток, которая падает, соответственно, с героических подземелий. Ну и крафтовый релик, понятное дело, тоже один присутствует. Народ, важная информация. Если вас интересуют различные гайды по Пандарии, например, полный разбор и настройка интерфейса и аддонов, то я приглашаю вас на свой бусти. Кстати, самый свежачок я туда выпустил, это PvE-шный гайд на Элем Шамана. Также на бусте присутствует личный чат, в котором вы можете мне написать, и я отвечу на все ваши вопросы. Ну и в целом, если планируете поддержать мой канал копеечкой и получить за это дополнительный контент, то переходите на бусти и подписывайтесь. Значит, народ, смотрите, я здесь копнул немножко поглубже. В любом случае оставлю ссылку, да, на сайт, где вы сами можете прочитать всю информацию, но основные моменты. По поводу ежедневных заданий, да, присутствует непись мастер испытаний Сун, который каждый день выдает нам квест на 3 дополнительных камня и 150 очков доблести, просто пройти одно из подземелий. То есть он каждый день направляет нас в одно конкретное подземелье, чтобы мы его пронесли в режиме испытаний, соответственно, небожитель. За это получаем 3 фрагмента. Необходимый минимальный гир, чтобы вы смогли регнуть данное подземелье, это 435. И также во время прохождения данных подземелий не забывайте юзать бафы. Вам выпадает в инвентарь, соответственно, такой предмет, который вы нажимаете, появляется медитирующая, в общем, какая-то небесно-звездная что-то, проекция. Вы с ней говорите и можете получить один из 4 бафов. Каждый член вашей команды. И при этом постоянно, ну вот как пишут, каждые 60 секунд, хотя я пробегал подземелье, вроде бы там пореже идет призыв, в общем, будет призываться один из 3 жуков. Повелитель ветров, повелитель клинков и создатель янтаря. Самый бесполезный жук — это который крутит торнадо и всасывает вас постоянно внутрь, вы просто бегаете, ну в центр не заходите, все нормально. Второй жук начинает таргетного одного, по-моему, тиммейта поливать, короче, вас начинает, как из шланга, янтарем, просто выбегаете, на месте не стоите, луч этот, так скажем, доджите. И третий жук начинает крутить Блейдшторм, просто тоже подальше от него отходим, и по идее все будет у вас чики-пики. Вот такая вот ситуация у нас, народ, образовалась. Пишите в комментариях, если располагаете какой-то дополнительной информацией, про которую я, соответственно, не рассказал сегодня, или если вы знаете какие-то фишечки. Может быть, вы похвастаетесь, что вам выпал ониксовый облачный змей, вот этот, который с США падает. Это мой вообще один из любимейших мамонтов. Мамонтов, да, хотелось бы его, конечно, получить. На этом видео завершаю, народ. Всем удачи, всем прогрессии в PvP, в PvE. Всем пока.